Всем привет! Сегодня мы будем делать распаковку для магазина Розетка УА ножика от Victorinox. Таких обзоров в интернете можно увидеть много, поэтому долго не будем рассказывать. Ножик Huntsman. Симпатичная коробочка, простая инструкция на 5 или 6 языках. И вот сам ножик. Единственное, что хочу сказать, в интернете мало по этому поводу. Обзоров много, но нож хоть и многофункциональный, но он совсем не толстый. Вот хват для руки очень удобный. Ну, а остальное, сам ножик очень острый. Открывашки различные. Пилка. Пилка очень острая. Ну, как всегда, штопор, крюк, шило. На сайте можно посмотреть все это. Пинцет, зубочистка, ножницы. Ну, про ножницы везде написано, все говорят, действительно, ножницы очень острые, очень хорошие. Вот такой вот небольшой симпатичный ножик Huntsman фирмы Victorinox. Покупайте в магазине Розетка УА.